Ребятки, сейчас я лежу в нашей палатке, отдыхаю. Полежу немножко, может быть, чуть-чуть подремаю. И когда стемнеет, пойду на рыбалку. Вот так вот. Сейчас я лежу, а пока могу показать, что у нас тут в палатке есть. У нас есть лампа, свет, довольно светло. Я взял монополию, вот такую вот, классическую. Вот тут вещи у нас лежат. Вот мой рюкзак. Тарелки, потом 5-литровая бутылка питьевой воды. Потом ковшик у нас с питьевой водой. Что, светит хорошо эта лампа, Женя? Ну покажи. Ну и вот такая вот наша палатка. А вот эта желтая, это палатка, где будут спать мои родители и Мишка. Пока. Итак, ребята, уже вечер, солнце полностью село. На камере еще вроде как светло, но уже приходится включать фонарики. А пока камера даже плохо фокусируется. Пока мы подготовили вот место для костра. Будет тут костер, будем сидеть. Кстати, кто уже сидел, вот так вот был с кострами, в походах, с ночевкой, ставьте лайки. Итак, ребята, мы уже распалили вот такой вот костер. Ай, что? Сейчас я и пойду на магнитную рыбалку.